пену. Пау! Я отвечаю на море. На Белом море. Хоп, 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 хоп. Как теперь это убрать своих ног? Морковка. Там морковка была. Рита, скажи привет для моего канала. Привет для твоего канала. Офигенно. Офигенно. Просто офигенно. Мы на море, нахрена. Меня, наверное, нифига не слышно. Но вот море. Очень прикольное. А еще сейчас прилив. И меня чуть не утопило. Вместе с моими кроссовками. Ручей. А там море. Там папа. Это повалившееся дерево. Сдох же. Ничего. Бапау. Море, плыви. Надо помыть ноги. А, короче, тут холодно, кстати. Так как я в куртке, из-за этого я в куртке. Мама! Вот. На море. Господи. Ой, вот смотри, какая маленькая. Ого, вон, смотри. Жи-бжи. Это что? Дай снять. Тут такие вот малюсенькие ракушки. Фиолетовые. Я не знаю, как я это вставлю, но как-то я вставлю это. Потому что, по сути, я снимаю либо вот так, либо вот так. Но, наверное, скорее вот так. Там папа. Там край моря. О, красиво, просто офигенно. У меня есть триллион фото, которые я потом тоже выложу. Ну, короче, красиво, да. Потом у меня еще обзор друзей на канале появится, которые у нас в квартире. Ну, кстати, мы в Архангельске до Белого моря. Еще раз повторяюсь. В Архангельске. Там что-то написано. Хрен знает, не видно. Вот так вот идем. Тут какие-то штуки, морковки. О, боже, вот это вот что? Вот это вот прикольно. Довольно-таки. Ну, я снимаю, кстати, по вертикали, не по горизонтали. Потому что, ну, просто потому что снимаю так. Вот пена. Это огромный прилив. Вон там какие-то пни, все. Такое. Честно скажу, море как в Майнкрафте. Ну, я так, мне очень похоже. Тут очень холодно, у меня мерзнут руки. Честно, холодно, как зимой. Вот не вру, как зимой. Но сейчас странно, хотя уже почти что конец мая. И все, и мы идем обратно, наверное, сейчас. Папа нашел мне попрыгунчик. Такой глаз. На, пап, забери это себе. Не, он не нужен. Пакетик от вафель. Самими вафлями. Ну, вот бутылка. Так. Дрянь, ну, да, типично. Все типично, город есть город.